Здравствуй, мой друг. Очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда. Найди мягкие подушки. Располагайся поудобнее. Одевай наушники и слушай. Сегодня мы продолжаем читать роман Джеймса Гарвуда «Золотоискатели». Глава 17, в которой раскрывается тайна. По приблизительному подсчету, каждый из них являлся уже обладателем состояния в 2 с лишним тысячи долларов. С наступлением более теплой погоды остатки провизии испортились и даже стали гнить. Вот почему Мукоки и Ваби решили запастись свежей пищей, для чего вместе отправились вдоль ущелья до того места, где оно расширялось и переходило в равнину. Родерик остался в качестве стража лагеря. Он занялся приготовлениями к ужину. Как-то незаметно надвинулся туман, который обычно предшествовал вечерним сумеркам в ущелье. Зная, что его товарищи вернутся с волчьим аппетитом, он заранее замесил кислое тесто и приступил к выпечке лепешек между двумя раскаленными камнями. Он так увлекся своей работой, что не обратил никакого внимания на какую-то фантасмагорическую фигуру, которая очень медленно, шаг за шагом, пробиралась к нему между скалами. Точно так же он не видел блеска двух глаз, которые горели, как пылающие уголья. Правда, между ним и водопадом спустилась такая тьма, что трудно было что-либо разглядеть. Он почувствовал присутствие постороннего существа лишь в тот момент, как услышал жалобный стон, настолько слабый, что его можно было принять за робкий шепот или шелест листьев на дереве. Родерик стремительно вскочил с места и почувствовал точно такое же состояние, как в день первого разговора с сумасшедшим. На расстоянии 10-12 ярдов от себя он увидел продолговатое, почти бескровное лицо, совершенно заросшее волосами и напоминающее кошмарный призрак. Незнакомец не отрывал от него своих пылающих глаз. В первую минуту Родерику показалось, что перед ним стоял сверхъестественное существо, которое явилось из потустороннего мира, и он возблагодарил Создателя, что нашел в себе силу подавить свое волнение и прекратить начавшуюся дрожь. Озаренный отсветами костра, он предпринял то же самое, что уже однажды сделал по отношению к человеку, которого не всякий принял бы за человека. Он протянул ему обе руки и очень тихо и очень нежно, словно молитву, произнес его имя, то есть имя Джона Болла. Вместо словесного ответа дикий человек издал слабый глухой звук, от которого юношу бросило в дрожь, но в то же время в стоне как будто слышались слова, произнесенные самим Родериком. Джон Боу, Джон Боу, Джон Боу. Родерик сделал вперед шаг, затем еще 2 шага, и вдруг заметил, что рука сумасшедшего охотника медленно тянется в его сторону. В этой руке была рыба. Тогда он сделал еще 1 шаг, и незнакомец остановился, упал на землю и весь свернулся, точно собака, которая ждет незаслуженного удара. Джон Боу, снова произнес Родерик и подошел еще ближе. Ему казалось странно,
все больше интересовала его. Она была темного цвета, с мелкими, почти черными чешуйками. По широкой и толстой голове ее можно было счесть за так называемую ремору. Но это не была не ремора. Когда Родерик пригляделся к этой голове, он заметил отсутствие глаз. Казалось, загадка разъяснилась сама собой. Родерик держал в руках слепое создание, существо из другого мира, схороненного в недрах земли. Из этого легко можно было вывести заключение, что за водопадом в какой-то огромной пещере существовал другой мир, полный величайших тайн и населенный созданиями, которые всю жизнь проводили в абсолютной тьме. И сам собой напрашивался еще один вывод, а именно, что в этой самой пещере Джон Пол обрел свой кров и находил себе пищу. Вот и закончился